Кто со мной гулять пойдет? Нюшек, тебя возьму с собой. Белка, я тебя, конечно, возьму с собой. Тебе ошейник. Нюша, ты готова? Пойдем белку соберем. А ты, Белка, пойдешь с нами гулять? Вот в этом рюкзачке. Белка, в рюкзачок положим плед, чтобы тебе было удобнее. Белка, полезай в рюкзак. Ну как тебе, удобно? Белка, это твоя первая прогулка. У Белки это ее первая прогулка, ведь она еще совсем маленькая, котенок. Надеюсь, прогулка ей понравится.